Итак, сегодня мы готовим плитку к укладке, моем ее. После станка пиленный камень выходит грязным. Ну, возможно, вы этого не видите, но в реальности это так. И отмыть его, кроме как мойкой высокого давления, не представляется никакой возможности. Никакие щетки, никакие там, это все ерунда. Моется только мойкой. Вот. И понятно, что если не вымыть его сейчас, то вымыть уже на камине тоже это как бы не очень. Вот. Поэтому вот спасает нас техника. Ну, как это делается? Так и только так. Каждую плиточку. Видите, отлетают щепки, отлетают лишние те вот куски, слоистые такие кусочки, которые плохо держатся, тоже отлетают. Это тоже как бы плюс. Да? Потом они будут лучше держаться. То есть что осталось, то будет держаться на века. Вот. Всякие эти штучки можно убрать. Ну и вообще все вымыть до правильного состояния. Да? Вот так вот идет подготовка к облицовке камина.